дай попить. Да, мы здесь пройдем. Так вас повезло. Как у вас? Красиво, круто. Киселева круто. А вам как гора Киселева? Круто? Нормально. Привет. А можно вон к столу залезть? Да. У нас продолжение покорения гор. Прикольно. Да, мам? О, блин. Ты под ноги смотри. Я смотрю. Кто? Мама там орет. Может, по берегу пойдем? Что здесь? А, да? Что может быть? Да, и вон шлепка. Ага. Вон шлепка. И вон шлепка в кустах. Синяя такая же. Вон шлепка. Белые пары шлепки там. Кто-то шлепнулся, да, оставился. Кто скулит? Устал. Или ты про меня? Сергей, почему есть только шлепка? Может быть, кто-то. Потому что в интернете написано, кто идет на гору Киселева, одевайте спортивную обувь. Оля, идем вперед. Пошли. Полина, Вика, Ого-го. Иди сюда немедленно. Ого-го. Что случилось? Немедленно говорю. Там что-то все круче и круче. Просто пипец. Иди сюда. Скалопендра, Мы Полина. идем. Ой, что с Сына. тобой? Ну точно. Ты Пара что? шлепок. Мощненько. А что ты так? Там это мощь. Соля, а почему здесь столько шлепок? А да сломают шлепки-то. Просто вы... С коляской не пошли. Что? Что нашли, пап? А что нашли? Что, иди свои подвиги. Может, еще одни очки найдете? Еще долго, ребят, до машины. Долго. Шлепнулась? Че? Пошли-ка здесь
Это цензура вырежет. Дядя Виталий решил стать звездой Ютуба. Заткнись. Виталь, что я тебе сказала? Пидорасина! Подожди, сфотографирую. Стой, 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 стой. На дегустацию заезжаем или нет? Не знаю. На дегустацию поедем? На дегустацию поедем? Спроси у мужиков. У мужиков спроси. Вина, да? Вино? Поедут, нет? Ну, вино, коньяк. Поедут? Ну, они едут, нет? Ну чё, Юр? Да, бесплатно. Если понравится, купите. Не понравится, сели, поехали. Поедем тогда.
все вижу, всем расскажу. Кто чем дышит и чем я дышу. Сколько жизни и какой шум. И городской шум. Ведь в этом городе много зомби. Работа дом, не помни. Как это круто, про кого-то помни. Как это круто, про кого-то помни. Ты сходишь с ума, знай, ты не один. Таких сумасшедших вокруг сотни. И я такой же, как ты. Уронила все. Ты что закрыл, зай? Выходи, пошли. Мам, ты уже вся умелый. Ой, бедный портфель. Тетя Оля, на вас попадали капли? Ну, Ага, блин, по чуть-чуть. Пошли. Я купаться не пойду. Не ходи. Быстрее. Да. Знаешь почему, мам? А, Потому что я забыла одеть купальные трусы. ну ты тормоз. Ев. Давайте только мухой, а, ребят? Куда? Пробуй ты как? Добрый день. Присаживайтесь за столик. За этот темный мы сядем. Кто тут? Сейчас подегустируем, посмотрим, что мы сегодня будем употреблять. А? Как вы будете? Пап, посмотри назад. Что там, гуси? Типа, можно к ним, пап? Сходите, посмотрите, что вас они не покусали. А? Че? Ну вот, сейчас рыбалка, вон она. Идем там, Ев. Сними вот эту, я рыбачу. Где? Где рыбачка? Тут там. На. Ребят, присаживайтесь. Да. Сейчас я вам название ни о чем не скажу. Это нужно пробовать, отслушать. Это вин или коньячные напитки? Вина и коньяк и чача. Ага. И видно, и коньяк, и чача. Ты забыла? Ты забыла? У нас нет воды. Что у нас нету? Название страшное, чача. Чача. Наоборот, название чача очень красивое. Да? Танец прямо. Ча-ча-ча. Что такое? Белое. Мы в любом Белое, случае начнем сначала с вина. Там уже закончили чай. Сколько вас? Нас 4. Ты будешь, мам, дегустировать? У нас вообще-то 8, А? если что-то. Можно три? Почему? Не, 4, не, я не могу так чуть-чуть. Он не делится. Это у нас ежевичное вино. Это виноград Изабелла с добавлением ежевичного сока. Ребят, сразу предупреждаю, вина у меня все полусладкие. Сухих, если что, нету. Мы наоборот любим полусладкие. Ну, слава богу. Я сухой не очень.
Нифига себе, запах какой. Вкусненько, я бы сказал. А градусов сколько в таком вине? Ну, что вы сейчас пробовали, около 13. Да ладно. Вообще не Оно чувствуется. молодое вино, поэтому вы градус не ощущаете. Ну, аромат такой. Давайте продолжим. Сейчас наливаю черный лекарь. Это виноград Молдовы, настойка на травах добавляется. За счет того, что у нас настойкой, его еще очень хорошо при простуде нагревать и тепленьким пить. Ой, это ламбр с головы надо. Лечиться. Прикольно. Чем? Ев, кальян, который помнишь? А, да. Все. Ну, крепко. Я вино вообще не пью. Оля, ты что стоишь? Садись. Не хочу садиться. Не хочешь? Я сейчас не сидится. Нет, место уже Вы его могли где угодно. Снимают, ага. Все такие же, как вы. Все. Сейчас наливайте на мараули. Тут 4 сорта винограда смешиваются. Что-то я прям задумалась. Это уже вино. Да, поделите стаканчик надо. Я хороший. О, кислячок. Да? Такой кислый, как есть виноград черный, я уже пьяный стала. Да, я вино вообще не могу пить. Я лучше Это? А мы обнимаем. Он не обнимает. Пока да. А кто не хочет? Все, Иван вкусно папа? Тоже? Или только покрепче, да? Обрызгать? От комаров? А где это? Кафе. О, никуда. Далеко, да? А где? Это я видела. Там было на Киселева. На Киселева. Да, мы видим. Там же там это кафешка? Где? Я не знаю, там есть или нет. А литр пива, ой, литр вина у вас сколько стоит? Видно все полторашками и все по 400 Я рублей. не хочу всего больше. Так, сейчас я налила гранатовый браслет. Это Изабелла с добавлением гранатового сока. Дай понюхаю. Дай понюхаю. Вау, прикольно. Не, давайте это, я не знаю, что. Можно попить? Да. Я уже Пьяная? Ну, давай попить. Мам, давай выпьем. Ага, сейчас. Давайте помогу. Скидываемся по 200 рублей. А почем вы говорите вино у вас? 400 рублей полторашка. А покрепче чача там вот это все. Есть. Чача и коньяк полторашка 750, пол-литра 250. А градусов сколько в чаче? Чача 55. А вы сколько сказали? Сейчас уже просто едете. Нет, ну, домашняя, конечно, до 70, но для производства она обязательно разбавляется. 70 вам нигде не продается. Так, гранатом пахнет. Дает. Давайте возьмем. Давайте чачу 0,5 возьмем. я не буду. Да, она вонючая. По приезду Она вонючая. отметим. А с дороги Чача знаете, как вонючая? будет классно. Вы пробовали Конечно, чачу? пробую. И она вонючая. А если докажу, что она не вонючая? Не Ты, знаю, наверное, может, пить такую? Вот пили просто такую. Вы ее даже не попробовали, а уже говорите, что она вонючая. Это как? Ну, наверное, где-то пил и... Ну, где-то просто не означает, что Ну, я в она Абхазии не служил, я там чуть-чуть воняет. Попробуйте. Давайте нам чачу, и мы
покупаем. Нет, давай сначала попробуем. Она воняет? Она вообще виноградом должна оставаться. Стоять. Коньяк будете пробовать? Нет. Только дальше. Да. Нет? Нет, виноградом же она должна маленько отдавать, правильно? Давайте все вчетвером. Теперь не выпущу, пока вы не попробуете. Я без запивать не Я вам могу. сейчас принесу лимончик, она очень мягкая, ее не запивать, не закусывать не нужно. Ну, если можно, то чуть-чуть прям. Лизнуть. Самая чуткая здесь. Тоже? И я тоже. Подождите, сейчас я вам лимон принесу. Как вкусно пахнет. Можно понюхать? Ой, фу, у меня рот перебило. Нет, он какой-то водкой пахнет. Да, спиртом, конечно, она Мне дает. понравилось, как он пахнет. Мне тоже. Давайте сразу ее глотком. Мы хороший выдох сделали. И вам ничего не закусывать, не запивать. Ничего не надо. Выдохнуть, выпить. Нет. И запустить. Просто глотком выпила, потихонечку выдохнула и все. И вкус распознаете. и пьете А дальше. можно чуть-чуть водку? Да не трогайте, пока вот лимон. Вы больше боитесь, чем она на самом деле, что ты такая крепкая. Это просто страх, девушка. Нет, ну, это очень Ты попробовала, мам? Да? М? Довольно. Попробуй. Вы не закусывайте сразу, потихонечку выдохнули. Как вкусно. Не так страшно? Правда вкусно? Девушка, Она реально, давайте, кстати. пробуйте тоже. Офигенно. Попробуй. Ой, Не отстану, Попробуй, пока не попробуй. выпейте, давайте. такое это необычное во рту ощущение. Ты такого еще не пробовала. Как ты можешь за нее так Видите, говорить? она тоже очень боялась. А? На реакцию посмотрите. Вообще. Давайте, давайте. Да. Глотай так. Да, мам, Прям там так очень мало, классно. тебе даже не Там 5 получится грамм ничего. всего лишь. Что вы Да. так боитесь? Там мало очень. Реально очень вкусно. Поверь мне. И потихонечку в этот. Выдыхай, видишь? Да? Ну. Класс. А, Дева. Две он по 0,5, да? Ничего, А вот это 0,5 сколько она стоит? 250. Катя? Да. Давай. Ну да. Да не, прикольно. Я Не, домой нормально, хочу нормально. еще взять. Но мы домой берем ее, едем и отметим приезд. Вообще, я домой вообще. Ну, литр, значит, бери. Ну, 750 да, рублей. Ой, полтора. Полтора? Я вот косточку, блин. Косточку была. Дайте мне две такие. Не, уйти. 2 по 0,5? Нет. Или Там полтора была- сразу? Майя, там две. Что брать? Да чачу одну возьму маленькую. 250 рублей. Ну, если хочешь, ну, можешь родителям взять. Только больше ничего не покупаем. Ну, чачу маленькую, да, возьмем. А то Винтель опять самогонки нам подгонит своей левой. Без. Купили воды. Чуть-чуть только. Молодец. На филе здесь, где можно сходить? От большого черного колеса направо и наверх. Куда? Куда он ходит? Туалет. Я бы... Что я тебя люблю.
Да, вот так вот именно, по камушкам, через гору Киселева. Такие водопады потом. Сейчас ходьбы, да? Че? Я пойду на ближних водопадах. Ты туда не зайдешь, мне кажется. А? Как папарацци. Я да, ну. А что делать? Наверное. Конечно, курятина. Папа, да что, идет, какую эдукацию? А где Димка? Манала я ваш джипинг. Ты то же самое снимаешь, что и ешь, что ли? Да? Тут проверь, стал будет интереснее. Да? Ты сам себя снимаешь, пап? Нет. До дальнего ехать 2 часа. А до ближнего ехать час. Фу, вода прозрачная. Вода прозрачная. Как из унитаза. Нет, вода прозрачная, как из унитаза. Ходили, опять ходим. Ненавижу Сколько можно? тебя. Ненавижу твои бесстыжие глаза. Давай. Все, куда-то идем. А это дальний, ближний? А разные дороги, да, получается? Нет, а мы там развилку проезжали. Один Ага. налево пошел, а мы прямо по. Ну здорово. На ближнем кафешка, это здесь ничего нет, здесь не тронуто вообще. Рессору жалко. Че, Диман, как тебе там спереди сиделось? Чуть не уснул? Чего себе? На джипинг поехал, чуть не уснул. Круто. Тихонечко, иди давай. Сейчас посмотрим, что там течет. Да с ней она остановилась. Коня принудить. Всеми извержениями. Пипец сказал. Это все чача. А, на дальнем. На все пойдем водопады? Ага. По времени долго? Да нет. Тогда бы на все. Ну все. Нам- Да, все Так, соберем. можно там, да, на все сходим, а итоговый просто занырнуть и поехать. Нет, так не получится? Конечно, и тут вот можно. А тут как раз нырнем, да? Ну, там как-то особо не нырнешь, ну, по пояс есть, как бы, попасть можно полежать. Понял. Вода здесь холодная, она всегда здесь холодная. Ну понятно. Так, все, да? Да. Все, пойдем. Одна. Стой. Нам уже ничего не страшно, да, уже? Мне кажется, уже все. Не, ну, Страшнее Киселеву горы. некуда. Мы просто на Киселеву горы сзаду зашли. Сам из Если бы мы нормально пошли, нормально зашли, то да. было бы, да. Было бы супер. Что-то уже течет.
Нас здесь сегодня будет на набережной. За 10 рублей-то? А что, там весы есть? Да. 10 рублей. 10 рублей. Я тоже пойду. А я не знаю. 100 грамм 10 рублей. 10 рублей. Что-то уже течет. 100 грамм 10 рублей. Тара-тара. Тара-тира. Пипец, ребят, конечно, так отдыхать. Что, не нравится? Здорово. Мама так каждый день ходила в аптеку, да? Мы? Да, вот так вот идем. По камушкам через гору Киселева. Какие водопады. Именно сейчас ходили, да? Что-то какие-то ступеньки. Я хожу на Непонятно. Упс. Упс, упс, упс. И правда тогда квадрат. Иду. Иду. Что она? Ты то же самое снимаешь, что и я, что ли? Пипец. Хочешь проверить, кого будет интересней? Ты сам себя снимаешь, папа? Нет. Дорогу. Твою попу. Хвост. Толстую, И гриву. Такую гриву? Мам, смотри, А бобонька. я думала игривую. И гривую попу. И чем тогда? И чем-то? Да запаской зажимила, зажало. Какой опаской? Запаской. Какой запас? Ну, колесо сзади которых. А зачем ты туда полез? Ну, в смысле, я держался за него, оно, оказывается, крутится. Река. Сына! Вот меня это жди. река. И сюда ехать 1,5 часа. Это ппшн. Как катастрофа. Чтобы походить по ручейкам, ехать 1,5 Я часа. назад не хочу ехать там опять. Можешь маму здесь остаться, мы тебе чечу оставим. Ничего, ничего. Ну, и соседи тебе оставят. Ничего. 1,5 чачи, ни хрена себе, и чё. Ну я делать-то буду. Пешком Ну, дойду. блин, после 1,5 чачи, мам, найдешь. Пешком пойду. Не знаю. Я заблужусь. Тут нет куча дорог. Ах, я не хочу же на эти водопады. Просили все. Я Вот просила вам все. ближний.
А мы доедем теперь на этом колесе или меня? Да, едем там просто это. На амортизаторе теперь будем ехать. Пап, нафоткай меня. Вот здесь, подожди, ты стой здесь, а я стану туда. Я заберу. Ее надо как-то сфоткать. Тебе только с горой надо или что? Или с этой? А как перевести его? Чтобы с этого смотреть. Ну не видно в этом ничего, мам. Что нажать? Где фотографировать? Ты вообще видео у тебя включено, блин, тормоз. Тебе поближе надо? Нет. На фотоаппарат. Опять нашу воду. Блин, надо бубоньку помыть. Чистой водички. Лай ла лай ла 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 лай ла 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 лай ла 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 лай ла. Ну, кстати. Меня забыли. Ужас, ужас. Что делать? Делать? Меня забыли, суки. Суки, меня забыли. Нихуя себе. Водопады. Водопады. А по голове он больно дает, нет? Краснодара. Зачем потрогайте воду? Что, не знаешь? Прямо лед. Кайф. А? Хорошо, да, так да? Нет, купаться, наверное, не стоит. Мам, ну что, фотографироваться-то идем, что ли? Горло болит, не залазит в ледяную воду. Насморк у кого? Горло у кого болит? Не залазит, сопли у кого? Не мочить. Вот. Что фотографироваться-то? Ну пойдем. Ну встанем, нас сфотографируют. Hey!
меня, а ее я за меня, я люблю